А тепер питання, чому, чому ви в цій студії? Тому що я зараз собі дозволю проілюструвати відео так званий 17-й канал, який колись називався, намагався називатися громадським телебаченням. От відео на цьому екрані є, тут ви є. Телемост Донецьк-Київ, Когда ждать Міра. Називалася ця вся штука так. Там взяла участь ще Ніна Матвієнко, це відома українська співачка. І що відбувалося далі? Тут я перемотуватиму. Ви спілкувалися з Донецька, там за тим столом сидів Губарів. Хто ще, якщо я боюся помилитися, Це Челенко чи що? Схоже на нього. Та, це такий журналіст колишній. Український чому колишній можу пояснити. І от власне у вас відбувалися діалоги. Я так розумію, по відео, яке ви переглядали, там так само був епізод спілкування так званого ГІВІ з полоненими українськими в Донецьку. Це треба мені пошукати. І виникає питання, для чого ви берете участь в таких телемостах? Яка мета? Ну, це спілкування з кайпом, наскільки я розумію. Здесь ну, телемистр... ли какая э, подспудная идея? Ну, так. Нет, э, меня пригласили э, на телемост. Я не вижу в этом э, чего-то сверхъестественного или какой-то э, там шпионской э, заговор, какого-то заговора. А в чем? Такие шпионские. Это вы говорите про шпионские. А вот это момент приглашения ну, говорите... с полными украинцами. Навмисно може і без звуку, навіть ліпше, тому що на це відео спокійно дивитися не можна. І оці от про проведення полонених українських військових вулицями Донецька, це вже не перший раз відбувалося. Питання, я про шлюгунство якраз нічого не казав. Тоді я не поняв. Ви не зрозуміли? Вопрос, це моральний раз. аспект. участь в телемосту? Та, для чого говорити з цими людьми? Можемо, звісно, йти по контенту, тобто по змісту а, телемосту. Для чого спілкуватися з Губарєвим, Про що спілкуватися з Губарєвим? Зрештою, тези, які звучали там під час телемосту, ледь не заламування рук, що ви ж нам не чужі, ми вас готові прийняти і так далі. Як це розуміти все? пояснить. Вы сейчас в роли следователя СБУ. У меня такое впечатление. Я должен отчитаться, как понимать то, что я принял участие в телемосту. Вы мне ничего моя, не, вин, не поверьте а, мне, а я вам. Моя работа на этой войне – переговорщик. И я разговариваю с другой стороной. Это я, я знаю. Так Стосовно этого вопроса масса других, но але... Там немає такого морального аспекту, як стосовно медійної складової, нібито телемост, ще раз кажу, це спілкування через скайп. Телемостом, тепер, якщо спілкування через скайп називається, окей. Ми тут дефініцію цю опускаємо. А все ж таки моральний аспект. Ви не сам на сам. Ну, Во-первых, я не знав з ким а я буду общатися з тієї сторони. как никто не знал в студии, и я не знал формата, что это будет там 12 человек. Я рассчитывал, что это будет дискуссия там 3 человека на 3. И для меня, как для переговорщика, выбирать особо с кем общаться. Я общаюсь с теми, кто может повлиять на ситуацию, на Востоке, на Донбассе. И если такие телемосты будут показывать какой-то положительный эффект, я буду на них ходить. Это так же, как и гуманитарная помощь на Донбасс для тех, у кого нет денег купить еды или купить хлеба. Я буду ее привозить туда, сопровождать. Голодомор это боль не только если она на вашей территории, но и если на территории противника. Это мирное население. Это уже не просто голодомор, геноцид. И здесь мы смотрим, смотрим на нашу гуманность, на наши человеческие качества. Если я, есть я, желание я... истребить Донбасс как Просто як регіони всіх людей вместе з ним, а, я проти такого бажання. Дивіться, я б розділив три аспекти, про які ви згадали. Перший медійний. Це телеміст так званий. Ну, це ваша прерогатива, Я не розділяю Телемост, телемости, там. Друге звільнення, звільнення заручників. Це треба розділяти, тому що це різна ступінь зануреності і публічності. Звільнення заручників. Третє це гуманітарна допомога. А скажіть, будь ласка, а хто говорить, якщо ви говорите про або цитуєте когось, що Донбас треба знищити, хто відстоює таку радикальну позицію, що треба знищити Донбас? Я так почувствував, що е, і у вас е, несколько. А... не независимая позиция, как у журналиста, а такая более патриотическая, что вот все, все, что связано не с вашим мнением, не с патриотическим, оно чуждо. Не. Нет. Значит, это не ваша показалось. интерпретация. Это ваша интерпретация. Я разделяю навмисно, потому что есть великий выклик публично сідати и говорить с теми, кто вбивает украинских Громадян на Донбасі. Губарів. В тому числі сприяє. Особисто губарів не помічений. Я вам показував цей епізод, як Гілів спілкуються з українськими військовими. Зрештою, Донбас це територія України, куди Україна не яку Україна не окупувала. І з ким ми ведемо діалог на сьогоднішній день, тут важливо визначатися з дефініціями. Тому що Верховна Рада. Зробила перший крок для того, щоб визнати ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Якщо ДНР і ЛНР терористична організація, тоді ви в компанії кількох десятків людей ведете перемовини з терористами. Да. В такий спосіб, якщо ви є уповноважений вести переговори про звільнення, то до решти людей є питання, чи не є вони посібниками терористів в такому випадку. Це ну, логічно досить. то есть не со стороны ли я а, террористов. Я правильно? Ну вот это и чувствуется не, сначала не. буквально, не. как только я сел за стол. Вот, вот эта вот интерпретация, она не. все время как? не чувствуется. Пане Володимире, может вам кто-то это озвучил, в ухо вкладал? Нет, потому, я смотрю на вас не, и воспринимаю, это, как не, есть. Нет, шпигунство. Я, я далекий от конспирологии сейчас сказать, что вы шпигуны на боте террористов. Я кажу про моральний аспект. Це медійний, це публічність, ведення діалогу. До вас питання якраз, може не менше, тому що... Моральний аспект. Ну, давайте розберемо моральний давайте. аспект. В чому мене можна укорити а, в плані моральності? В том, моральний що... аспект, наскільки правильно сідати і говорити з терористами. Я можу не красивий пример. Публічній могу площині. привести некрасивий пример. Да, Представьте, ваш родственник у террористов заложник, лично ваш, ваш родной человек. И скажите мне, насколько морально для вас покажется, если я сяду за стол переговоров и буду говорить с этим террористом, чтобы вашего родственника освободить? Насколько вас будут волновать нормы этой морали, медийности, и как это я буду делать через сотовый телефон, через скайп, процессом, каким-то в несколько этапов. Вот здесь вот теряется эта норма моральности, потому что это ваш, это не ваша война, а ваша родная кровь. И я думаю, вы согласитесь, что я должен сесть с этим террористом, переговорить, и если у меня есть успешный опыт, то тем более, как 30, вы думаете, пар... некрасивый пример. Нет, это простые приклады, вы правильно говорите. Но говорить. моральность при этом. Как о моей моральности в этом случае говорить? А если я захожу к этому террористу, ну и а, у меня не все части тела из железа сделаны, mm -hmm. да? И я понимаю, что я могу не вернуться оттуда. Как говорить о такой моральности? И мои офицеры, когда заходят, они прекрасно понимают, что... Оттуда не все живыми возвращаются. Тем более на наших глазах здесь пропадают люди, которые едут туда за своими родственниками. Вот в пятницу, свежий пример. Уехали три дня, не выходят на связь с жены. Поехали за пленными. Не все возвращаются. Волонтеры возвращаются без пальцев. И мы понимаем, что их могут пытать. Мы договоряемся, чтобы они содержались в одном месте, там, с кем можно говорить по скайпу, а не у разных групп, там, где нельзя все проконтролировать, и туда может прийти возбужденный боец и кинуть гранату, отомстить. Мы пытаемся это построить по цивилизованной линии и ведя себя морально подтягивая вторую сторону к моральности, выводя эти переговоры на дипломатические, как вы говорите, даже в медийное пространство, мы их подтягиваем к себе, да. Нельзя говорить с террористами о продаже угля. Нельзя говорить с террористами о продаже им оружия. Но это ведь происходит с нашей стороны. О чем еще нельзя говорить с террористами? Электроэнергию им нельзя продавать и забирать деньги сюда. Но это все происходит. Мы, кроме того, что объявили наша Верховная Рада, ну мы знаем, что и Верховная Рада страдает слабоумием иногда. Мы объявили страну агрессором Россию. Но мы продолжаем покупать и продавать товары у страны агрессора. Здесь не все правильно. Здесь о моральности надо говорить действительно на людском уровне. Я, если вы знаете, не пошел в Верховную Раду, несмотря на предложение. Знаю, знаю. Знаете. Я не строил себе политической карьеры. Моя публичность для меня важна на блокпостах, чтобы меня узнавали, и я каждый раз не доставал документы на оружие, на то, что я в зоне АТО на то, чтобы не обыскивали машину, когда я провожу там пленных в разном состоянии, для того, чтобы не спровоцировали этих пленных на побег, на смерть или еще на что-то. Моя публичность в этом плане мне помогает. Но пришел я к ней, а, когда меня поставили в тупик, мне дали слово. Первые лица что э, сделку можно совершить, и я дал от себя слово офицера Донецкой стороны. За слово офицера надо бороться, его надо доводить до конца. И для того, чтобы э, выполнить данное обещание и сдержать слово офицера, а я руководитель офицерского корпуса, то есть в этом плане я первое лицо. Если я не сдержу один раз Каждый офицер имеет право упрекнуть меня, и я должен буду уйти с этой должности. Так вот, чтобы сдержать слово офицера, я вышел тогда первый раз на телевидение и...